магазина Gearbest в рамках большого флеш-сейла в конце августа 2017 года был получен конвертер, переходник. Это Original Xiaomi USB Type-C Male to USB for Male адаптер. Пришел в простом пакете с пупыркой, с упраздненным листом, соответствующий в таком вот пакетике, на котором мы видим, что изделие заводского типа. Здесь дата изготовления, Ником. Сам адаптер очень небольшого размера. Как мы видим, 2 сантиметра с небольшим в длину и сантиметр в нижней части. С одной стороны разъема это как раз Type-C разъем, а входное отверстие это стандартный мини-USB. То есть данный адаптер, он дает вторую жизнь кабелям, OTG адаптерам для использования с новым USB Type-C разъемом. В очередной раз спасибо Gearbest и компании Xiaomi за прекрасные изделия.